Прошло 10 минут. Наша индейка готова. И с огурчиками, с лучком, а также с гарниром, например, чечевицей с макаронными изделиями. И с чаем с ромашкой. Все это превратит ваш ужин с вашим мужчиной в что-то такое необычное, которое закончится очень хорошо, и ваш мужчина будет готов на все и даже больше. Приятного аппетита! До новых встреч!